Украины, Украины, в его кабинеты требовали социальных гарантий, социальных прав на этих категориях. И сейчас эта организация наша направлена на эти категории. И, безусловно, мы понимаем, что в стране не просто все, очень много льготчиков, что страна поднимается из тех руин, которые были с 90-х годов. И поэтому помощь должна быть индивидуальная. И тоже мы будем обращаться. Известные власти. Там, де треба шукати, де по закону немає, напрямує. А є так люди, які по закону мають право, а звернення там не треба, почекаємо, бо є багато інших тяжчих. Ми зараз всім вже розіслали, тому там в рамках того, що може є якісь стати. That would be